Нравится жить в Минске? Нравится. Нравится. Конечно. Добрий день, подкажите, коли ласка, есть у вас віншувальна сурветка? Ну, это я сейчас просто набор слов сказал. Так что не бывает такого. Віншувальная сурветка, наверное, не бывает. Поздравительная салфетка, такого ж не бывает. Это просто я прогнал. В Российской империи, в Советском Союзе шла русификация. Я не знаю, наверное, шла. Что там язык был с всякими твердыми знаками. Я этого не знаю, ребят. Вы знаете, тоже какая эмблема есть топовая. Вот. Прикольно. Ирина, ржешь с того, как по-белорусски я говорю. Добрый день. Говядина есть? Есть у вас говядина? Есть? Добрый день. Есть у вас віншувальная поштовка? Есть? Нормальный язык, прикольный. Мне нравится. Выучил бы и с радостью бы говорил на нем, если бы, когда ты на нем говоришь, на тебя бы не смотрели как на конченого. Продавцы там и всякие другие люди. Тому свидетельство есть, у меня есть видео. Я думал целую рубрику замутить, ходить, общаться по-белорусски.